По всей России полным ходом идет осенняя призывная кампания. Стартовала она 1 октября, а завершится в последний день уходящего года. За это время ряды вооруженных сил России пополнятся очередными новобранцами. На днях в отделе военного комиссариата по городу Сибай и Хайбринскому району состоялась первая отправка юношей на срочную службу в рамках осеннего призыва. 11 юношей провожали под музыку, напутственные речи и слезы родных и близких. Вот и наступил этот волнительный день, когда вы направляетесь на сборный пункт для последующей отправки к месту прохождения военной службы. И где вы, на каких бы дальних рубежах нашей Родины не оказались, вы должны помнить о том, что вы в первую очередь будете защищать свой дом, своих родителей, близких, свою малую Родину, как это сделали ваши отцы и деды. И в этом плане вам есть на кого равняться. Мы рассчитываем на то, что вы в кратчайшие сроки освоите свою воинскую специальность, веренную боевую технику и вооружение, и будете достойными защитниками Отечества. И на этом пути, на этом военном пути я вам желаю крепкого здоровья, успехов, удачи и, конечно же, успешной службы. С напутственными словами к ребятам обратились также ветераны боевых действий и родители. Священнослужители благословили призывников на хорошую службу. Очень порадовал и настрой самих будущих защитников Отечества. Ну, не знаю, куда заберут, туда. Да, есть желание. Все-таки мужское дело, надо. Мотострелковые войска. Спасибо, кто пришел ко мне меня провожать. Родственники, друзья. Сейчас буду провожать своего брата в армию. Здесь растет мой маленький братишка Матвей. Тоже хочу пойти в армию, служить России, защищать Родину. В завершении председатель комитета по делам молодежи Сибая Альфир Валитов передал призывникам послания, написанные для них студентами учебных заведений города. Эти первые свои письма ребята прочитают уже в дороге. Ирина Оренбургина, Радмир Исенгулов, Любовь Карпова, телекомпания СТВ.